Приветствую всех, друзья, в игре World of Sea Battle. Снимаю этот видеоролик специально для одного человека, который написал мне следующий комментарий под моим прошлым видео относительно видеоролика, который я назвал «Баг не засчитываются бои на арене». Кстати, попалось почему-то 2 раза. Вот 11-й день был провести 10 боев на арене. И 13-й день, снова сегодня, этот же квест провести 10 боев на арене. Вы помните, что в прошлый раз в видеоролике я сказал, что не засчитываются бои на арене. И действительно я показал, у меня из 3 боев засчитался только один. 2 боя не засчиталось. И появился комментарий. Я сейчас его зачитаю вам. На арене все работает как надо. Чтобы бой на арене засчитало, нужно в бою нанести минимум 250 единиц урона. Это хоть по ежедневному заданию, хоть по ивентовскому. У тебя все бои 150 единиц урона всего, вот и не засчитывает. Вся информация про это есть в энциклопедии, и когда первый раз заходишь на арену, есть обучающая подсказка на пол экрана. Видимо, не читал ее, а потом еще и забыл. И также я ответил ему, что в задании ивента про 150 единиц урона нет ни слова, просто принять участие. Так, и снова он отвечает, но это уже придирка с вашей стороны, есть механика игры на арене, и она не меняется в игре никак. Так что вы ее не знаете, хотя она описана в игре. Просто нужно прочитать, что по правилам арены вы должны нанести 250 единиц урона, чтобы бой засчитался. Это уже ваше упущение, а не вина разработчиков. Зачем писать про то, что и так уже описано в игре? В общем, вы не знаете механику арены и выдаете это за баг. Странно, как-то не думаете. Я подумал, что ролик реально про баг, но получилось так, что вы не играете на арене и не знаете ее правил. Вот и все, без негатива к вам. Просто по факту вам объяснил. Вот такой вот, ребятки, комментарий. Я, конечно, ответил этому человеку. Но зашел в игру, и снова у меня вот это задание, да? Провести 10 боев на арене. И так как у меня снова это задание, я решил, а давайте-ка я проверю, откуда вообще эта информация относительно 250 единиц урона, может и правда есть в энциклопедии. Ну, вообще, заранее скажу, что в играх так не делается. То есть есть задание, да, вот оно, провести бои на арене. Кроме тренировки, еще 10. Никакой информации относительно того, чтобы засчитал бой на арене, мне нужно нанести определенное количество урона, в задании нет. Вот оно задание, в описании задания нет. Для примера могу сказать, что в предыдущих заданиях, сейчас я это найду, вот, например, нанести 2000 урона фальконетными кораблям. Ну, вот это, понятно, да? Здесь все написано, сколько я должен нанести урона. Нанести урон имперскому форту, 3000 урона, в скобочках написано. Нанести 8000 урона огнем на воде кораблям. У меня вопрос, почему здесь не написать, что чтобы засчитали, нужно нанести определенное количество урона. То есть в описании этого нет. Ну вот, ладно, игрок пишет в энциклопедии. Да, я решил, ради интереса, а давайте пойдем в энциклопедию. Откуда вообще эта информация про 250 единиц урона? Он написал, что есть в энциклопедии, и когда вы первый раз заходите на арену, подсказка на пол экрана. Ну, ребятки, относительно арены и подсказки на пол экрана, вот я не могу сейчас это проверить, потому что впервые на арену я заходил, почти полгода назад. И, соответственно, у меня уже, обучения нет. Может быть, это где-то есть в настройках? Давайте посмотрим. Интерфейс. Вообще, игрок не должен заниматься вот тем, чем сейчас занимаюсь я. Я не вижу здесь, честно говоря, что где-то включаются подсказки. Ну, я не вижу.
Включить подсказки. А, вот оно. Выключим, включим. Вот, у меня включена подсказка. И смотрите. По поводу энциклопедии. Вот она энциклопедия. Я ее всю просмотрел. Здесь даже вкладки арена нет. Вот если я наберу арена. Ну, нету такого. Вот заработок есть. Возможность получения боевых марок. Крафты. Все. Я эту энциклопедию всю промотал. Вот, смотрите. Мореходство, трюм, торговля, флаги, NPC. Может, где-то в каком-то разделе оно скрыто, просто я не нашел. Ну, вот я так вот потыкал, да? Где здесь про арену и про то, чтобы засчитывали мне бой, мне нужно наносить 250 единиц урона минимум. Ну, может быть, я такой тупой, не нашел. Ну вот, поэтому этот видеоролик и снимаю. Портовые бои. Где? Ну это точно не арена, да? Напряженность, гильдии, грабеж портов, бонусы городов, казна, репутация ПВП. Про арену вообще пока ничего нет. Порты, заработок, уровень розыска, крафты. Все, ребятки, вот она вся энциклопедия. Либо тут где-то оно скрыто, ну вот я на ваших глазах тут все пролистал, никакой информации относительно 250 единиц урона здесь нет. Это во-первых. Во-вторых, даже если такая информация где-то и была бы, да, но в энциклопедии ее нет, давайте идем на... Да, вот здесь, кстати, тоже помощь. Где-то, если что-то искать, помощь. Ну-ка, F1 нажмем. Нет, не работает. Где тут еще есть какая-то помощь? Дискорд, профиль, настройки. Никакой помощи. F1 нажимаю, нету. Ну, не знаю, какие кнопки. F2, F3, ну нету. Здесь события, энциклопедия, борт-журнал. Ну, тут точно помощи никакой не будет. Друзья, рейтинги, гильдии, рейтинги. Ну и все. Идем на арену. Вот она арена. Смотрим здесь. Может здесь где-то какая-то помощь есть? Да, может быть сходить на тренировочный бой. Никакой информации здесь тоже я, видите, не вижу. Тут уже магазин. Вот она арена. Вот он массовый бой. Где здесь информация относительно того, чтобы мне засчитали бой по ивенту? Нужно нанести 250 единиц урона. Никакого нет. Ну давайте пойдем в бой. Посмотрим. Может, я вот сейчас подсказку отключил, включил. Может, сейчас вылезет подсказка мне на пол экрана. Я вот как обычный игрок рассуждаю. Просто вот человек написал. Я вот обычный простой игрок. Вот начинается бой. Ну, никакой подсказки на пол экрана тут не вылазит. Он написал, что в первый раз. Ну, ребятки, в первый раз это было в ноябре. Заряжай! Ну и бой, да. Сам бой. Ну, я не знаю, снимать, не снимать. Ну, давайте сниму бой. Я сейчас целенаправленно нанесу... Ну, по идее, чтобы мне засчитали, я должен нанести, как он написал, больше 250 единиц урона. В принципе, если я нанесу больше, мне бой засчитают. Ну, давайте вот сделаем так, что, например... Заряжай! Я этого не знаю. Я ему написал в комментариях, что если бы ты мне об этом не написал, ну, я об этом бы ниоткуда не узнал. А откуда бы я об этом должен узнать? В энциклопедии только что посмотрел, нету. Обучающая подсказка, ну вот включил, выключил, она сейчас не вылезла мне обучающая подсказка. Как ее сделать, чтобы она включила, чтобы она снова вылезла? Ну вот давайте нанесем там сколько-то урона. Сколько там я? Ну сколько-то 100 единиц, да, я нанес. Ну, давайте тут еще. Главное больше 100, больше 250 не нанести. Так, еще абордаж. Ну, давайте, я должен проиграть. Чтобы посмотреть, засчитает бой и не засчитает. Но его не засчитают, потому что я целенаправленно делаю меньше 250 единиц урона.
Вот, все. Ну, сейчас ждем, когда там бой закончится, и посмотрим на результаты. И вот эта циферка 10 боев, она не изменится. Я снова скажу то же самое, что я сказал и в прошлом видеоролике. Ну, в нормальных играх так не делается. То есть, если есть какое-то задание, игрок заходит в игру, заходит в задание, он смотрит на эти задания, читает их описание, ну и, соответственно, чтобы выполнить это задание, действует по тому, как написано в описании. Ну, так во всех играх. Я не знаю, может, кому-то я Америку открываю. Там во всех играх абсолютно так. Если, например, в задании написано провести бои на арене, кроме тренировки, 10 боев. Ну, логично же, да, рационально подумать, что, ну, я проведу 10 боев, и задание выполнится. Я начинаю проводить эти бои, оно раз не выполняется, два не выполняется, потом что-то там выполнилось, потом опять не выполняется, опять не выполняется. Откуда я, как обычный игрок, должен узнать, что, чтобы засчитали мне бой на арене, я должен нанести больше 250 единиц урона? Вот как простой игрок, откуда я это должен взять? Допустим, тот человек, который мне ответил, прав, и во время первого боя на арене вылазит такая подсказка. Я не могу ее сейчас проверить, потому что, ну вот я, видите, включил эту подсказку, да? Где она? Вот, включить подсказки. Хотя она у меня включена, кстати, тоже. Странно, если у меня включена подсказка, почему, когда я вышел на арену, она не вылезла, эта подсказка? У меня же она включена. Ну, тоже нелогично, да? Я это к тому, что, ну, криво, все криво сделано. Не так в играх это все делается. Если у меня включены подсказки, они должны всегда вылазить. Вот я включил подсказку, вышел на арену, никакой подсказки мне не вылезло. Ну ладно, допустим, там в этой подсказке есть эта информация. Но, во-первых, подсказка не вылазит, как вы видели, да? Во-вторых, если она вылазит только когда игрок с этого аккаунта впервые заходит на арену. Я зашел впервые на арену, повторюсь, в ноябре. То есть прошло уже почти полгода. Потом я не ходил на арену, разумеется. А когда-то и ходил, но раз подсказка вылезла только один раз, соответственно, ну, больше я ее не видел. Я не помню, было там написано про 250 единиц урона или не было. Это было 5 месяцев назад. Может быть, я ее не читал, а может быть, я ее читал, видел эту подсказку. Но, ребят, 5 месяцев прошло. Я за эти 5 месяцев, ну, переиграл еще, наверное, с десяток в других игр. И выполнил, наверное, еще больше сотни других квестов, да, ну, в те игры, в которые там я играл. В Shroud с Индиго мы играем, да, что там еще, вот, Гастомельские богатыри стал проходить, там тоже задания есть, потом Ковбой Лайф Симулятор тоже играю, там тоже задания есть, прохожу. Ну, вот у меня на канале какие видеоролики появляются, Outbreak Island тоже проходил, то есть за эти 5 месяцев, что там, во что мы там еще играли, The Queenfall мы тоже проходили, там тоже квесты. То есть за эти 5 месяцев я переиграл во множество игр и прошел больше сотни других заданий. Ну, как я должен помнить, что там в какой-то игре, в первом бою на арене, да, вылезла подсказка, где было написано про 250 единиц урона. Не факт, что там она есть. Ну, допустим, поверим этому человеку. Я сейчас не могу это вам проверить, показать, потому что вы видите, что в игре подсказки не работают. И, ну, не так это делается в других играх. Так что, как написал человек, мое упущение. Я не вижу тут моего никакого опущения. Ну, это нереально просто, чтобы я помнил то, что было 5 лет назад. Засчитали бой все-таки, да. Но я, наверное, нанес... Да, я нанес больше. 278 я нанес урона, да. Поэтому мне бой засчитали. Ну, давайте еще разок, чтобы бой не засчитали. 278 я нанес. Поэтому вот как обычный игрок, вот я захожу, да, я не играл там какое-то время, зашел в игру, вот у меня такой квест по весеннему празднику, провести бои на арене. Откуда я должен знать, что, чтобы мне засчитали бой, нужно нанести больше 250? Почему это так скрыто? Почему это вот здесь в квесте не написать? Если человек пишет относительно энциклопедии, почему не сделать в энциклопедии отдельную вкладку, которая будет называться «Арена», и прописать, что бои на арене засчитываются только в случае, если игрок наносит больше 250. Где вот это вот? Почему вот здесь это не сделают, в той же энциклопедии? Но даже если и сделают это в энциклопедии, этого все равно недостаточно, потому что, ну, кто туда лазит в эту энциклопедию?
Ну, много игроков, которые играют вот сюда вот вообще залазят, вот сюда вот смотрят. Ну, есть, сколько, как вы думаете, какой процент игроков сюда вот залазит? Да даже если и залазят, почему вот здесь в описании квеста это не сделать, не написать? Вот как в предыдущих написано же заданиях, да? Там форту нанести 3000 урона, или там огнем на воде нанести 8000 урона. Ну, сделали же в скобочках подсказочки такие. Почему вот здесь, в этом квесте не сделать то же самое? Ну что, трудно? Ну напишите в скобочках. Для того, чтобы засчитали бой, для зачисления боя нужно нанести больше 250 единиц урона. Это просто очевидная вещь, это понятно любому игроку нормальному. Я это видеоролик вот делаю исключительно для тебя, мой безымянный друг. Не знаю, подписан ты вообще на мой канал или нет. Ну, из-за того, что ты еще написал, что ты все мои видеоролики из World of Sea Battles смотрел. Ну вот специально для тебя не поленился и снимаю вот этот видеоролик. Хотя я говорю очевидные вещи. Ну, если ты в другие игры играешь, ну, во всех играх так сделано. Ты открываешь журнал заданий, читаешь задания и выполняешь его, и получаешь награду. Без всяких мудрствований, без всяких догадок. Здесь же этого нет. Вообще, знаешь, вот как ты думаешь, какое количество игроков, да, которые играют в World of Sea Battle, знают вот эту информацию, что для того, чтобы по ивенту засчитали тебе бой, нужно нанести больше 250 единиц урона. Ну вот чисто логически, как ты думаешь, какой процент игроков об этом знает? Я тебе поделюсь своим мнением, я думаю, что об этом знает, ну, наверное, меньше 5% игроков. И, кстати, под тем видеороликом уже появился комментарий, да, тоже игрок пишет. У меня тоже это была такая беда, сперва не засчитывали, потом стали засчитывать. Ну, понятно, почему сперва не засчитывали, потому что, ну, самые плюшевые пушки там у новичков стоят, и стреляет он там самыми обычными ядрами, не огненными, как ты написал. Да, сейчас я знаю, как это делать. Ну, собственно, и раньше, как бы, я всегда огненными стрелял. Но по факту, какой процент игроков об этом, ну, должны догадаться? Мне, честно, даже в голову не придет, да, что есть такое ограничение, чтобы засчитали бой на арене, нужно нанести такое количество урона. Я не знаю, как это, откуда это такая информация, если ее нет в игре. Здесь описание правил арены тоже отсутствует. Еще разок листаю, вот все. Ну, нету здесь такого. Давай ради тебя еще я схожу специально. Да, мне сейчас бой не засчитают. Специально ради тебя схожу в тренировочный бой. Вот. Получится сходить в тренировочный бой? Тренировочный бой. Войдите в собрать уникальный бой. Между корабли могут быть разбиты на неравные команды. Ну, наверное, не получится, потому что очередь. А, нет, вот, зашел. Ну вот он, пожалуйста, тренировочный бой. 1 на 1. Где мне вылазит подсказка на пол экрана? Вот, ну ты видишь, я специально для тебя это видео снимаю. Специально делаю для тебя. Что нету такой информации в игре. Энциклопедию пролистал, показал, нету. На арене поучаствовал, показал, нету. Вот специально для тебя тренировочный бой иду. Так, забрать награду пока не буду. Вот он, тренировочный бой. Здесь тоже никакой информации относительно того, что я там должен нанести какое-то количество урона, чтобы засчитали бой. Так, ну ладно, наверное, отсюда можно мне выйти, да? Как отсюда выйти теперь? Из этого тренировочного боя. Даже в тренировочном бою нету информации относительно вот того, о чем ты написал. Так. Давай, парень, быстренько ты должен меня потопить. Бочки, да. Давай. И я свои выкину. Почему не могу бочки выкинуть? Вот, свои тоже выкинем.
Даже в тренировочном бою никакой информации относительно того, о чем ты написал, нет. Абордаж. Еще пару ударов, и мы не выдержим! Так, циферка не изменилась, да, вон там я провел бой и нанес я урона 111. Я нанес урона, и поэтому мне, видишь, не засчитали. Девяточка. Так что вот такое специальное видео для тебя делаю. Незнакомый товарищ. И повторюсь, что в играх так не делается. Все-таки нужно разработчикам, ну, вернее, они даже не разработчики. Ну, я думаю, у них найдутся люди, которые смогут поправить это. И все-таки внести какую-то информацию. А вносить тут надо много информации. Во-первых, нужно в задание это внести. Летом будет снова наверняка фестиваль, и снова же будут эти задания. То есть нужно будет поправить. Ну, я бы порекомендовал. Могут они, конечно, и плюнуть на это дело, вообще этим не заниматься. Вот, но я бы порекомендовал, во-первых, здесь поправить, то есть дополнительную информацию написать, что будет засчитываться только тот бой, где нанесен урон. Это во-первых. Во-вторых, ты про энциклопедию написал, ну вот. Второй пункт — это добавить сюда вот в энциклопедию вкладку по арене, даже отдельную вкладку сделать по арене и написать правила арены, да, и про 250 единиц урона. То есть вот сюда это внести, сделать. И третий пункт — это сделать рабочую подсказку. То есть если я включил, вот я ее выключил, понятно, они мне не появляются. Но если я ее включил, то, соответственно, как ты говоришь, подсказка там на пол экрана вылазит. Вот при тебе я пошел на арену, никакой подсказки мне не вылезло. То есть третий пункт — это сделать работоспособность вот этой вот подсказки. Может быть, в других действиях она работает, но по арене конкретно, вот на данном примере я тебе показал, она не работает. Я захожу на арену, никакой подсказки мне на пол экрана не вылазит. Если честно, я даже сомневаюсь в том, что ты написал, что там в этой подсказке, которая на пол экрана вылазит, есть информация про 250 единиц урона. Ну, не обижайся, но я сомневаюсь, что там это есть. Может, там это действительно и есть, не могу проверить, но сомневаюсь. Так что вот такой вот, ребятки, видеоролик снова, не знаю, как я его назову. Не засчитывают бои на арене, не знаю, серия 2. Вот. Конечно, вы понимаете, что для каждого человека, который оставляет мне комментарии, а их ежедневно под разными количествами видеороликов у меня появляется, все-таки у меня на канале сколько уже, 3000, наверное, 300, да, видеороликов и больше 80 игр, и появляются периодические комментарии даже под теми играми, в которые я играл там 5 лет, 10 лет назад. Ну, я не могу снимать видео, да, ответы на каждый комментарий. А многие дебильные комментарии, кстати, я удаляю, тоже прошу это учитывать. Некоторые оставляют комментарии, потом спрашивают, а куда делся мой комментарий. Ну, мне просто лень на каждый дебильный комментарий отвечать, ну, честно. Потому что, ну, их огромное количество бывает, таких вот непродуманных, неподуманных. Может, кто-то видеоролики не смотрит полностью, может, у кого-то слабоумие, я не знаю. Но такие бывают дебильные комментарии, что читаю и, блин, глаза на лоб лезут. Ну как так? Ну ты смотрел видеоролик? Нет, ну ты чем думаешь? Поэтому я давно еще, когда начинал канал вести, да, 12 лет назад, отвечал всем. Сейчас уже надоело. Комментариев много, и по многим аспектам я и не помню, да, он там по Ведьмаку 3 Дикая охота сейчас вылазят комментарии. Я помню, я в 2015 году ее проходил. Или, например, вот позавчера комментарий один оставил по игре в Bellwright, там, относительно поиска железной руды. Ну, мы в Bellwright с Индиго играли 2 года назад, ну что, я помню там что-то.
Ну, это не дебильный комментарий, это нормальный, но просто на некоторые комментарии я просто не помню ответов. Вот. А некоторые бывают дебильные, такие удаляю. Ну и чтобы по второму разу они их не оставляли, еще и блокирую. Все, ладно, заканчиваю. Пойду сейчас вот эти вот 9 боев провести. Теперь уже знаю, как это делать. Стрелять вот этими огненными и наносить больше 250 единиц урона. Но, повторюсь, владельцам данной игры, думаю, кодеры у них все-таки есть, которые смогут это подправить. Вот 3 пункта обозначил. Хотя могут и забить. Че, игроки хавают, деньги текут рекой, онлайн большой, сколько там сейчас игроков. Поэтому сколько, 2000 игроков, вечером 3000, ну, в принципе, что париться, и так сойдет, да. Ладно, все, благодарю за внимание. Традиционный вам 7 футов под килем и попутного ветра в игре World of Sea Battle. Тем, кто играет, играйте.